Довольны. Я думаю, что наш тренер тоже э, нами доволен и считает, что мы свою работу выполнили. Хотя, конечно, совершенства не существует, и мы будем стараться играть лучше. Мы играли только с одной киевской еще командой, просто Киев, а с Кимсков мы еще не играли. Но я считаю, что интернат будет сильнее, поскольку там собраны ну, дети из разных уголков Украины. Ну, я думаю, что мы не слабее их, и мы будем стараться выиграть, у нас это получится. Мы каждый год ездим на сборы, и я считаю, что после них мы становимся намного сильнее, и как ну, личные игроки, и как команда. Ну, это, конечно, как получится, но конечно, хотелось бы до Women in Bay дойти, но это тяжело, но выполнимо, я считаю. Это команда, которая видница, с которой мы играли первый тур, то есть они только заявились в эту лигу в этом году. Вот. То есть они оказались не настолько сильны, как мы ожидали. Но всегда стартовать с победы приятно. Надо выигрывать всегда. То есть будем максимально стараться играть в защите в нападении. У девочек, то есть все зависит от тренера. Как тренер привьет это желание, так и будет. Я, ну скажем, примером. То есть подаю такой пример, чтобы они видели, как нужно равняться, на кого нужно равняться.